Так, продолжаем путешествовать. У меня плохо, что на видеокамере нету функции стопа. Ой, пауза то есть. Приходится файлами снимать. кусками Тоже неплохо. Стена? Ладно, идем дальше. Сегодня суббота, так что все заведения закрыты. ортодоксальные евреи сходили к стене, помолились и идут домой. Дети у них страшно шумные, кричат, А, так, вот мы уже потихоньку и выходим. Анжел. По-моему, вот здесь мы спускались, да? А да. ну, мы идем сюда. Так, вот улочка тоже. Там, да, есть сама книса. Там, да. А да да вот сюда, ну что ты спрашиваешь? Я, не, я, думала, сюда. Так, вот мы спускаемся по лестнице. к стене плач. Сейчас. какие-то раскопки сейчас я снизу сниму снизу получше будет <говорит> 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 здесь какие-то раскопки идут вот военные, которые охраняют старый город. Так, сейчас мы зайдем сюда, тут какие-то древние стены. Вот. Сейчас я покажу. Отдалим немножко, так лучше будет видно. Вон тут старые кипарисы. Ну, это практически во всем городе. Так, ну вот. Сняли. И бомжик какой-то. Так, идем дальше. Продолжаем. И вот мы выходим. Как бы тут обзорная площадка. Вот впереди мечеть Алякса. Именно вот эта вот старая, вот эта мечеть Алякса. А та, что слева, позолоченный купол, это не мечеть Алякса. Сейчас я ее покажу. Так, тут надо приблизить. Так будет лучше. Ну тут типа обзорные площадки. Вот yes. ну, здесь минера, Золотая, я так понял. Like <laughs> вот впереди мечеть позолоченная, но это не мечеть, да. Я уже говорил. Yes. вот с высоты я немножко сниму. Вот впереди стена плача, где посвященное место для его и всего мира. Так, спускаемся дальше вот мы ближе подходим и все эти две мечети будут хорошо видеть. Я надеюсь. Вот сама мечеть. Вот эта мечеть Аля, Алякс. А это как-то по-другому называется. Ну, не знаю, Я постоянно показываю, по телевизору. Самое Ты на французском, на испанском и на каком хочешь говорить. Так, ну все достаточно.